Здравствуйте, меня зовут Богданов Олег, и я представляю группу компании Ковчег. Сегодня в нашем видео мы вам покажем еще один отопительный прибор. Это печь Камин Гюнтер от компании Fireway. Начнем наш обзор с внешнего вида и размеров печи камина, потому что, исходя из этих параметров, чаще всего человек выбирает тот или иной отопительный прибор. Размеры печи камина Гюнтер следующие. Высота и ширина камина одинаковые, 750 мм, глубина камина 560 мм. Таким образом, если мы на камин смотрим спереди, его форма квадрат, это смотрится очень стильно и аккуратно. Мощность печи 14 кВт, что позволяет отопить площадь до 150 квадратных метров, и это очень даже хороший показатель. Вес печи 181 кг, диаметр дымохода 150 мм. Номинальное подключение к дымоходу у печи заднее. Но благодаря специальному чугунному патрубку, который идет в комплекте, мы можем подключить дымоход также и наверх. Приподняв чугунную крышку, мы можем осуществить осмотр верхней части топочной камеры на наличие нагара. Если он там все-таки есть, то с легкостью его оттуда убрать. Данный ревизионный люк герметичен благодаря уплотнительному шнуру по всему периметру. Также на верхней части камина мы можем наблюдать два регулятора для подачи вторичного воздуха в топочную камеру, а также при помощи которых можно увести прибор в режим длительного горения. Рычагом, находящимся на каминной дверце, мы осуществляем включение или выключение системы «Чистое стекло». В печи Гюнтер применена бесколосниковая система, то есть фактически перед нами печь так называемого подового горения. Но одновременно с этим зольник и колосниковая решетка все же присутствуют, но только для розжига. В дальнейшем она закрывается, и кислород из зольника не поступает. Начинает работать исключительно вторичная подача воздуха на горение. Узнать еще больше о печи Гюнтер вы можете, посетив наш сайт gk-kovчег.ru. С вами был Богданов Олег, спасибо, что смотрели наше видео, и до скорых встреч!